Сейчас вот уже, друзья, мы пришли Emirates Financial Tower. Мы приближаемся, сейчас C-этаж. Десять наших соотечественников. Yeah. And now on stop number 2, JW Marriott Marquis, we're going up to the water tavern. 안녕하세요. 안녕하세요. How are you doing, guys? All is good? Ассаламу алейкум, друзья! Сегодня наша программа очень насыщена, так как мы будем устраивать интервью с Русланом, который специально приехал из Кыргызстана в Объединенные Арабские Эмираты, чтобы участвовать на соревнованиях. Также здесь мы будем показывать вам, как наши соотечественники играют в футбол с другими странами, а в частности в Дубае. Готовы? Поехали! Че, в курс? Куда ты поехал, если тебе дали возможность? Сарчелик. Давай этот. Поехали. Из Дубая в Сарчелик. Сейчас вот уже, друзья, мы пришли Emirates Financial Tower, где мы поужинаем, и в то же время я вас познакомлю с нашим другом Кен. Готовы? Пошли, сейчас я микрофон подключу. Ken, what's up? Hey, what's up? How are you? Welcome, Esen. Thank you for joining us. So we're coming into Emirates Financial. Join us, the concierge. We have an event, so we have to do it with you. We're going to 7 Elephants, like Sabah. 7 Elephants, yeah? So welcome to Dubai. Follow us. Қайсысын таңдадыңыз? Қайсысын айдап кетейін деп отырсың? Қарасын көбіжан. Достар, қазір біз Ламборгинінің официалды офисіне келдік. Барлық келесе, жалпы Біріккен Араб Эмираттары дүние жүзінде ушундай мыкты деңгээлдеги спорт автоунааларды таандык албетте спорт автоунаалары демек. Өтө жылдан чыккан автоунаалар эң кымбат баада болушат. Biz hazır Lamborghini'de olduğumuz için Lamborghini yapılması 1963 yılı birinci ve автоунаалды жаргачагына өлкөсү Италия. Hazır Lamborghini авто прокат. Мен үшін баягы күндө биз Ferrari менен баягы тест драйвинг кылып көрдүк. Lamborghini деген ашык çıkarayım, Kırmızı'dan bulursa sizler için yakışık bir çıkar. Lamborghini Aventador. Çekti. Basın tileke karşı suraya almaya aldık. Surağında bile bisiklet yaşısız yok. Yeah, time to go. Follow me. Let's go. Off. It's time to go. Time to go. Yes, we need taxi. Ken, skinny.
Я вообще кенийцев знаю как танцоров. Они крутые, в общем, ребята. Да, и сейчас посмотрим, покушаем. Найроби? Да. Ну скажи что-нибудь. Мы приближаемся. Сейчас Си-этаж. Сейчас узнаем, как это место выглядит. Вообще? Мына достор, азыркы учурда Seven Elephants аттуу француздардын ресторанына келип отурабыз. Бул ресторан жөн гана ресторан болгондуктан ошол эле учурда лаунж. Бул жерден келишибиздин максаты эмнеде? Биз бул жерге келип, өзүбүз консьерж болуп иштеген соң кандай ресторан жана бул жерде кандай тамактар жасаларын өзүбүз үчүн үйрөнгөнү келе атабыз. Бунун баардыгын бизге акысыз түрдө шарт түзүп беришет. Албетте буну уккан соң биз коноктор менен биргеликте иш алып барабыз, аларга түшүндүрөбүз жана көптөгөн маалыматтарды беребиз. Ар бир менин билишим боюнча Дубайда 300дөн ашык отель болгон соң 300 отельдин арасынан көптөгөн өкүлчүлөр келип, ушул жерден отуруп биз менен биргеликте таанышып, маек куруп, маалымат менен алышып, ушул жерден жакшы убакыт өткөрүп кетишет. Бул ресторан менен бүгүн бүтүлбөйт. Мындан кийинки дагы биздин рестораныбыз бар. Ал жакта бардык коллегаларыбыз биргеликте жакшы убакыт өткөрмөкчүбүз. Анда эмесе тамак учурунун процессин көрмөкчүбүз. Силер менен досуңар эсен, биз менен боло бергенбиз. Ассаламу алейкум, Руслан. Салам. Как дела, брат? Хорошо, все. Добро пожаловать. Смотрю, ты уже в форме. Да. Готовишься, да? Да. Друзья, давай представимся друзьям. Его зовут Руслан. Ты приехал из Кыргызстана. Да. Я приехал из Кыргызстана на соревнования. Ну, у моей сборной не получилось приехать, потому что они готовятся к чемпионату мира, который пройдет 1 марта. Я тоже там буду участвовать. 16-17 числа я провел 2 турнира, интернациональных турнира. Это были как 2 чемпионата мира. Ну, потому что там были все нации мира. Бразильцы, иранцы, ну, в общем, все. Вот. Первый день я выиграл золотую медаль, второй день я взял бронзовую медаль. Сейчас я подготовлюсь к чемпионату мира, который пройдет 1 марта в Абу-Даби. Джиу-джитсу версия не ваза. Там нету правил таких, как в этой версии. В этой версии, например, много что нельзя было делать. А 1 марта, то, что будет проходить турнир, там будет по правилам коричневых поясов. Вот, будет можно ломать все. Серьезно? Да. Ого. Вот так вот. И как подготовка? Как ты себя чувствуешь? Отлично. На данный момент я чувствую очень хорошо, потому что график хороший. Утром тренировка, вечером. Утром подкачка, вечером только партер, технику точим. Вот это очень хороший зал, здесь очень много черных поясов. И при борьбе с черными поясами мы набираем хороший опыт. Отлично. Получается, тот турнир, который состоится в Абу-Даби 1 марта, он будет уже международный, да? То есть чемпионат мира будет? Да, это там будет чемпионат участвовать мира. очень много людей. Да, там будет участвовать очень много людей, очень много наций. Вот, и надеюсь, мы покажем хороший результат. Отлично, надеемся на это. И сколько наших соотечественников, или ты только один будешь выступать на этом турнире? В Абу-Даби Да, 1 в марта Абу-Даби. будут выступать примерно 10 наших соотечественников. Вот. Ну, там нету раздела по поясам, но будут все выступать, то есть по весу, по категориям. Вот сейчас их ждем, они прилетят 28 февраля. Вот, пока что я один здесь. Вот. Тебе все устраивает? Зал, с питанием, проживанием, все нормально, надеюсь? Да, все отлично. Ну, как бы приходится самому выкручиваться потихонечку. То есть братья помогают, где-то кто-то помогает, и вот потихоньку живем, тренируемся. Ну, все хорошо вообще. Добрый вечер, друзья! Мы находимся в центре самого офонаревшего города мира Дубай. Это место называется Seven Elephants. Я сейчас вам о нем тоже расскажу. Вообще Дубай сам по себе город, где
слово «самый» приплюсовывается почти к каждому прилагательному. Самое высокое здание, самый большой молл, самое большое, самое красивое, самое дорогое, почти все. И мы находимся в месте под названием Seven Elephant. Позвольте мне буквально пару слов о нем сказать. Вообще, Seven Elephant переводится как 7 слонов. Слон, как известно считать, это символ достатка, денег, благосостояния. Наверное, поэтому это место расположено в центре финансовом центре, financial center его называют. Вот. А слово, почему его назвали 7 слонов? Потому что здесь используется 7 cuisines, то есть 7 разных кулинарных, 7 традиционных блюд 7 разных стран. То есть и Мексика здесь, Бали здесь, Middle East здесь, Индия и другие страны. Вот сейчас я всем вам показываю сам ресторан. Всем покажи, пожалуйста, бар, на котором я стою, то есть его длину. Вообще этот бар, обратите на него внимание, он самый длинный в Дубае. Можете себе представить? Я это где-то сегодня, кстати, вычитала. Я нахожусь на фоне вот этого финансового центра, о котором я говорила. То есть Бурдж-Халифа, это самое высокое здание здесь, оно тоже сейчас перед вами светится. Итак, друзья, вот Руслан у нас, как вы сами видите, очень хорошо работает на партере, на стойке. И мы вот решили поговорить с его напарником, да, другом, который здесь занимается с ним вместе. So, brother, alaikum assalam. Thank you so much for making an opportunity to make interview with you. So it would be great if you can tell us about Ruslan, how is his skills. I had the pleasure of rolling with Ruslan for the first time today. He's a beast. He's like really so strong, so technical. It was really a pleasure rolling with someone with this caliber, with this style. And I'm happy to hear like Kyrgyzstan, they're coming out, they're competing. It's really something to be proud of, to see Jiu-Jitsu spreading all over like that part of Europe, you know, because they're very well known for wrestling and judo and sambo, and now Jiu-Jitsu is becoming more and more famous over there. So like this guy shows what Kyrgyzstan can offer. So I hope many people from there can join him on his journey and start Jiu-Jitsu, and we'll see many champions like this guy from Kyrgyzstan. Yeah, and now on stop number 2, JW Marriott Marquis, we're going up to the Water Tavern. Join us. It's a concierge thing still. We do these things, but we're weak to that, yeah? Having fun is our thing. So follow us, come on, let's go. I like the lobby. It's so beautiful, lobby. Okay, just hold on, I was doing it. 안녕하세요. 안녕하세요. How you doing, guys? All is good? Yo, what's up? Zuba. Cameraman. Adikasha. Yo, what's up, guys? Thanks, Zuba. Так, друзья, вот мы уже только что покушали лагман, бешпармак, вот наши братья с нами вместе. Так, Руслан, начну с того, прими наши поздравления, ты действительно красавчик. Выиграл золотую медаль в Дрессаль-Хейме. Кроме спорта, Руслан, расскажи, чем ты занимаешься, где ты родился, где ты учишься? Я родился в 1998 году в городе Бишкек.
но корни с Токмака у меня. Ну, в общем, чуйский, да, я. Вот, родился, закончил 55-ю школу, как бы, учился, рос как обычный ребенок. Ну, я не занимался, я никогда не интересовался сильно спортом. Ну, раньше, когда я был маленький, ну, где-то лет с 13, я никогда в жизни не мог подумать, что я буду выступать где-то, что-то делать. Ну, мне очень нравилось там крутиться на турнике, там подтягиваться, но не более. Чем я занимаюсь по жизни, кроме спорта? Ну, ничем. Я профессиональный спортсмен, у меня тренировки занимают 8 часов в день. Я тренируюсь утром 4 часа, вечером 4 часа, 3 раза в день. Утром 1 4-часовая тренировка, я подкачиваюсь, я борюсь, я делаю кроссфит. Вечером у меня чисто техника, наработки, проходы гардов и так далее. Ну, это уже джиу-джитсу, да. Вот. Вечером наработки техники идут. Поэтому я говорю, этот спорт можно сравнить только с искусством. Он заключается не в том, там выигрывает не тот, кто сильнее, выигрывает тот, кто умнее. Вот, на самом деле. Вот так вот. Вообще замечательно. Из твоих слов уже можно понять, да, что действительно требует времени, труда. И вообще, что тебя больше мотивирует, допустим, какая твоя следующий шаг? Чего ты хочешь добиться? Я хочу выиграть азиатские игры по джиу-джитсу. Это на данный момент моя самая такая первая цель, которая, думаю, иншаллах, в этом году совершится, да? Свершится в этом году. Вот. Я хочу выиграть азиатские игры, выиграть чемпионат мира. Ну, впереди очень много соревнований будет, и надо вот подняться на новый уровень. Мой следующий вопрос, Руслан. Я уверен, что вот это каждое участие на каждом соревновании удается тебе нелегко. Вот. Кто тебя в этом поддерживает? Там, в финансовом плане, моральная часть? Кто тебя больше поддерживает? Ну, меня поддерживают лично мои братья. Большое им спасибо. Есть один человек, ну, он попросил скрыть его имя. Я хотел бы выразить ему огромную благодарность за то, что он поддерживает меня. Вот. И хотел бы выразить огромную благодарность своим тренерам Муртузали и Муртузалиев Абдурахман. Спасибо за то, что вы вкладываете в меня труд. Все, что я умею, научили меня. Вот. И хотел бы им сказать большое спасибо. Хотел бы сказать большое спасибо Залу Кыргызстан Топ-Тим за то, что дает возможность выезжать на соревнования за счет их имени, выступать за нашу республику, поднимать наш флаг на международных турнирах. Вот, Руслан, расскажи нам, сколько соревнований ты провел в своей жизни и какой твой самый запоминающий момент? В то же время, вот, извини, что перебил, давай покажем, да, вот отметим, где ты получил, когда ты получил и какие места. Это, кстати, моя первая бронза. До этого вроде бы я шел, у меня есть 16 золотых медалей по джиу-джитсу. Пока что это моя первая бронза. Это первый раз, когда я проиграл на турнире. Ну, все по воле Всевышнего, так, видимо, должно было быть. Ну, этот турнир проходил в Рас-эль-Хейме, город есть такой здесь. Интернациональный турнир Рас-эль-Хейм входит в мировой ранкинг. Вот. И как бы, ну, этот турнир был очень тяжелым, если честно. Но как бы я все прошел. Вот. Молодец. Действительно радует, друзья, золотую медаль. Ваше пожелание от Руслана, от будущего чемпиона мира по джиу-джитсу и в дальнейшем чемпион мира в UFC. И действительно, занимайтесь спортом, ребят. Также, Руслан, мы тебе желаем всего самого наилучшего, достигай своих целей. Первое, что меня радует, вот Руслан, ему 19 лет, он так уже достиг многих таких высот. И хочу, чтобы твоя вот эта долгий путь, она всегда проходила такие свои уровни, да? Но здесь мы есть, в Дубае, не думай, что ты один. Так что, когда вот я встретил Руслана, когда я услышал про него, я сразу же в первом Хотел бы выразить огромную благодарность вам, братья, за то, что встретили меня здесь.
Мне очень приятно. Я никогда не думал, я никогда не знал о существовании кыргызской диаспоры в Дубае. Когда я узнал про это, я очень удивился. И спасибо вашей команде за то, что вы снимаете такие ролики, за то, что вы рекламируете наш спорт. Да, большое вам спасибо. Это очень сложная работа, я понимаю, и хотел бы выразить огромную благодарность. Спасибо, братья. И вам спасибо, что встретили меня здесь, как родного приняли. Мне прям очень приятно. Всем сердцем тепло чувствую ваше, да? Спасибо большое, братья. Спасибо. Ты есть родной наш? Кстати, как тебе Дубай? Нравится все? Да, здесь все классно, но я как бы... Одна из самых быстро развивающих стран, строится днем за днем. Кроме нашей республики я ничего не вижу. Я тут все и спокойно, честно. Да, классно. Мына достор, азыр биз болсо JW аттуу дүйнөдөгү эң бийик отелдерге келип жеттик. Бул дагы болсо биз үчүн аябай жакшы кече болуп атат. Анткени мына 1,5 жылдан бери баарыбыз бир компанияда 85 улутка жакын адамдар биргеликте иштеп, азыркы учурда өзүбүз үчүн жакшы маареке, жаңы жылдык кечени өткөрүп атабыз. Мен үчүн өтө маанилүү нерсе болгон бул сиздер менен менин менеджеримди таанышуу. Бул жакта кээбирлер мас болсо, биз дагы деле эс алып жырап жүрөбүз. Достор, мен силер менен менеджеримди тааныштыргым келет, келиңиз. It's very nice. Yo, guys, how you doing? Hi, good evening. Good evening. Whoa, I see you are enjoying, yeah? Very much. Dostor, уруксат берсеңиздер. Okay, so guys, allow me to introduce you with my friends, and then especially our super chief concierge who is teaching us everything. So, достор, мына эң кымбаттуу биздин адамыбыз Joseph. Joseph, кандайсың, жакшы? Англис, кыргызча сүйлөбөйт. Андыктан мына. Okay, so Joseph, I have a question, please. How did you find out to working with Kyrgyz people, and in general, how are you today? I'm very good. Thank you very much for asking. Yeah. I found out about Kyrgyz people when I had my pre-opening of the W Hotel, and that's when I started recruiting Kyrgyz people and different nationalities, of course. Yeah. But I was very comfortable with the Kyrgyz people, very dedicated, very helpful, and always very smiley. And that's what I think is very important. Wow. If you allow me, I will translate it very shortly. Достор, мынаки бул chief concierge Joseph Нидерланд өлкөсүнөн болот. Албетте айтуусу боюнча кыргыздар менен иштеш бул өтө жакшы. Анткени алар өтө элпек, өз иштерин аябай тагат жана адамдар менен тил табышуусу, мамиле кылуусу аябай жакшы деп белгилеп кетти. So Joseph, when you are planning to come to Kyrgyzstan? I'm planning it for a long time already, since I met some very nice Kyrgyz people, and I have received many invitations. Having heard many good things about Kyrgyzstan, about the Nomad Games, for example, that is something that I really would like to visit. Seeing the pictures, I hope I will. It is getting a little bit cold now, so we're living in Dubai. Going back to the cold is going to be very difficult, but hopefully in the spring that would be a great time to visit Kyrgyzstan. Perfect. So our door is always open. At the same time, I've heard that you love to ride the donkeys, yeah? Yes, I love donkeys because horses are too big for me, so I fit better on a donkey. No, you are very cool, and then we will arrange for you the fastest horse in Kyrgyzstan, all right? Thank you so much. So we are waiting for you in 2018. World Nomad Games are coming. So thank you so much for everything, and then I wish you all the best. Good luck. You are the super chef ever. So yeah, we love you. Thank you so much. I love you. Kyrgyzstan. Hope to see you soon. Силер менен көрүшкөнчө дейт, белгилеп кетейин дагы бир жолу. Жозефти биз көптөн бери Кыргызстанга чакырып келебиз. Анткени мынакей ишкерлер үчүн, мигранттар үчүн чет өлкөдө эң маанилүүсү бул менеджерлер менен өзүнүн командасы менен иш алып баруу. Андыктан бизге Жозефтин кылган амалы, бизге кылган жардамы өтө чоң. Ар дайым ушул көптөгөн сиздер көрүп жүрөсүздөр. Жакшы турларды бир гана ушулардан бизге даярдап турат, үйрөтөт, тарбиялайт. Кыргызстанга келебиз дейт, келишинче биз жакшы тосуп алабыз. Ат мингизебиз жана көптөгөн жакшы нерселерди аткарабыз. Ошо достор, кийинки нерсеге, кийинки маарекелерге чейин көрүшкөнчө аман болуңуздар.